Купила мечту. Фен-стайлер от Cutis. Удобной формы, 4 насадки, расческа, щетка, сушка и 2 спиральных завивки для кудрей. Природа наградила меня прямыми волосами, но мне всегда хотелось объема, и я очень люблю легкие кудри. А стайлер я хотела именно для объема и эффекта, как после салонной укладки. А еще потому, что укладки со стайлером Cutis – это безопасно для волос, не сжигая волосы горячими панелями и не травмируя их. Смотрите, как легко он засасывает волосы и воздухом завивает их, а эффект просто чудесный. Я в восторге.